Ассаляму алейкум! Добрый вечер, дорогие друзья! Вы на канале «Вкусная еда с Хадиджей». Я давно уже не покупаю хлеб в магазине, а пеку его дома. И сегодня хочу с вами поделиться отличным рецептом идеального теста, как на хлеб, на пирожки, так и на пиццу. С вас лайк и подписка, и давайте начнем приготовление. 700 мл теплой воды. Выливаем в большую емкость. Здесь будем замешивать тесто. Температура где-то 35 градусов. У меня дрожжи быстродействующие, сухие. Я их буду проверять на активность. Добавляю сюда же 20 грамм сахара. Либо это 1 столовая ложка. И сюда же добавляю дрожжи. Дрожжи у меня 6 грамм. У меня сухие, быстродействующие. Если у вас свежие прессованные, то вам нужно в 3 раза больше. Все хорошо смешиваем. Накрываем крышкой и дадим 15-20 минут, чтобы появилась шапочка. Наши дружи активны. Образовалась хорошая пенка. Вот посмотрите. Смешиваем ее. И сейчас сюда же отвешиваем 1 килограмм 100 грамм. Мука пшеничная высшего сорта обязательно просеиваем. Сюда же добавляем 25 грамм соли поверх муки. Сюда же добавляем оливковое масло 50 миллилитров. И начинаем замешивать тесто. Тесто не должно быть жидким, но и не должно быть тугим. Еще немного добавляем оливкового масла и все вот так лопаткой собираем. Сейчас тесто будем выкладывать на стол и вымешивать его минут 7. И вот такими похлопывающими движениями, хотя бы минутки 3-5. Тесто закручиваем. Потом у хлеба будут волокна очень красивые в готовом виде. У меня это тесто на 6 хлебов. Хлеб можно замораживать. Я заворачиваю в пергамент и замораживаю в морозильной камере. Когда нам надо, достаю на пару, разогреваю и хлеб просто изумительный. Вот посмотрите, уже тесто пружинит, оно уже практически готово. Немного на шпатель оливкового масла и сейчас все подбираем так вот в серединку старайтесь, чтобы в комнате не было сквозняка. Уже в процессе замеса клейковина муки открывается и тесто становится более податливым. Вот посмотрите, оно немного липнет к рукам. Больше вам добавлять муки ни в коем случае не надо. Хлеб будет очень нежный. На руки тоже немного оливкового масла. И вот так вот собираем. В емкость чистую немного растительного масла. У меня оливковое. И сюда же отправляем тесто. Откатываем его в шар. Вот так. На стойку. На 2 часа. В теплое место. При комнатной температуре. Каждые полчаса будем делать обменку. Посмотрите, какое у нас тесто. На руки немного растительного масла. Посмотрите, какое тесто. Изумительное просто. Оно у меня стояло час два раза обминка. Вот, то есть можно идти один час достаточно. Тесто готово. Собираем его, складываем вот так. И сейчас будем разделывать. Выпускаем для лучшей ферментации углекислый газ. Все в пузырях. Достаем его. Делим его на 6 частей. Тесто у меня здесь 1921 грамм. Кило 900 округляем, и сейчас мы делим на 6 равных частей. Округляем шарики. Тесто немного прилипает. Руки надо обязательно смазать маслом. У меня оливковое, так чтобы не прилипало тесто. Тесто очень нежное. Вот так его подкатываем, в шарик. И сейчас будем на подготовленную поверхность. Я не стала взвешивать, но где-то каждый шарик по 300 грамм. Все готово. Я подготовила противень. Посыпаю щедро мукой. Руки смазал растительным маслом. Не бойтесь, вот так они прилипать не будут. И на расстойку отправляем. Каждый шарик у меня по 320 грамм. Тесто очень красивое, очень податливое. Сверху посыпаем мукой, потому что пленкой будем накрывать, чтобы не прилипало. Если вы хотите, чтобы у вас корочка была хрустящей, вы можете манкой присыпать и установить шарики на манку. Накрываем пленкой и легким полотенцем. И дадим расстояться минут 30. Расстоялись наши кружочки и сейчас формируем хлеб. Сразу включаем духовку на 200 градусов. И вот так у нас пальцы, видите, в муке у меня. И достаем один кружочек. Вот такой. Не прижимаем, ни в коем случае не деформируем. На пергамент. Немножко посыпаем мукой, чтобы не прилипло. И здесь у нас поместится два хлеба. Сильно не надавливаем, вот так слегка его растягиваем. Сейчас будем придавать форму. И второй хлебушек. Буквально дадим 5 минут. Потом будем растягивать. Растягиваем еще больше пальцем в муку и делаем отверстие внутри посерединке, чтобы хлеб не расслаивался. Вытягиваем его немножко в стороны. Я очень люблю хлеб шотиспори, грузинский. И вот в этом стиле я его и готовлю. Из этого теста вы можете готовить пиццу любой формы хлеб. Вот так берем заготовку нашу и растягиваем. Вот он уже, видите, минут пять полежал и уже растягивается так, как надо. И со вторым хлебушком то же самое. А сейчас сверху смазываем сбитым яйцом. Духовка должна быть очень хорошо разогрета. Смазываем хорошо. Как раз на 6 хлебов хватает у меня одно яйцо. И желток, и белок вместе. Если вы смажете только желтком, у вас колер будет очень насыщенный, темно-коричневый. И корочка будет жестче. А вот именно яйцо и белок, и желток очень красивый колер получается. И хлебушек мягким остается. Сверху можно присыпать кунжутом, если вы хотите. Маком, как вам нравится. Я ничем присыпать не буду. Вот так вот немножко еще растягиваем. Выпекать будем в хорошо разогретой духовке до золотистой корочки. Как только верхняя корочка появится, хлеб готов. Отправляем в духовку. Подготовим следующий хлеб. И также формируем. И вот уже заключительное. Вот такой красивый хлебушек у нас получается. Смазываем яйцо. И еще вот так вот контрольный проделываем. Не нажимаем на края. Все делаем аккуратно. Вот я здесь чуть-чуть, видите, повредила, деформировалась. Отправляем в духовку. последний хлеб тоже формируем. Запах уже стоит на кухне неимоверно вкусный. Итак, дорогие друзья, хлеб у нас получился очень легкий, воздушный, очень пышный и очень-очень вкусный, без всяких консервантов и добавок. Всем настоятельно рекомендую приготовить по этому рецепту. Забирайте его себе в копилочку, он вам еще много-много раз пригодится. Если понравилось видео, ставьте лайк, поддержите наш канал лайком, делитесь моим видео со своими друзьями и близкими и в соцсетях. Пишите в комментариях, как получается у вас. Я вам буду очень признательна за обратную связь. Я не прощаюсь с вами. А говорю лишь до новых встреч, друзья, на канале Вкусная еда с Хадиджей. Пока-пока!